Доброе утро всем! Мы приехали на дачу, я решила переснять видео о камине. Как я уже в том видео писала, что очаг купили в магазине, но это и видно, а сам портал сделал мой муж. Ну, не скажу, что очень было сложно его делать, но он покрывал вот эти вот панели верхнюю и нижнюю лаком, морилкой, то есть хлопот хватило. Ну, как видите, неплохо смотрится. Дачный вариант, по-моему, нормальный. Если платить за все деньги, то это, конечно, очень дорого обходится. Тогда проще настоящий камин поставить. Но так, для обогрева. Причем он очень мощный. И вот он стоит у нас в коридоре. Вот тут лестница на второй этаж. Вот здесь вот комната. Здесь вход. Ну, конечно, все я вам так вот прям не могу показать, не та у меня камера. Ну, если вот ставить его для обогрева, он часа 2 работает, становится очень тепло. Плюс дом он такой жилой, не летний домик, а настоящий, для круглогодичного проживания. Поэтому здесь на первом этаже тепло, на втором уж после солнца можно и ничего не обогревать, там всегда тепло. Как видите, он великолепно смотрится. Очень уютно вечером, безусловно. Эти вот горящие поленья, они как настоящие. Даже вот не через камеру, а так смотришь, и то вот можно обмануться. Очень красиво. Так что вот такой вот у нас камин. В принципе, неплохая идея для дачи. Ну вот и похвасталась, вот и показала. Может быть, кому-нибудь тоже захочется сделать себе такой камин. Ну все, пока-пока. Подписывайтесь на мой канал. Жду ваших комментариев.